Христос воскресе! Царица годовых времен исходит в сретение царицы дней и приносит от себя все, что есть прекраснейшего и приятнейшего. Ныне весна телесная, весна духовная. Ныне весна для тел, весна для душ. Весна видимая, весна невидимая. Так святитель Григорий Богослов говорил про сегодняшний день. Это день установления празднования Воскресного дня. Каждый Воскресный день для нас малая Пасха. Мы обновляем память Воскресения Христа. В православной церкви не отменено празднование субботы, как иногда думают. Суббота всегда выделяется в богослужении. В субботу не совершаются, например, земные поклоны. Вот есть свои особенности. В службе всегда послабляется пост. Но воскресение Христово, событие, которое произошло в первый день седмицы, оно превзошло все другие события, и этот день для христиан стал главным днем в течение седмицы, и этот день есть начало вечности. Вот почему он и не только первый день, но восьмой день, а число восемь всегда было символом вечности, и потому для нас празднование воскресного дня является святым делом, и мы должны исполнять заповедь Божию шесть дней делай, а седьмой день Господу Богу Твоему, почитая именно день воскресения Христа Спасителя. Христос воскрес, воистину воскрес. Дорогие братья и сестры, продолжается Пасхалия. Святые дни, торжества, величия! всемогутньої Божої благодаті, яка нас так і облажає і допомагає жити земним життям. Ми з вами, дорогі браття і сестри, маємо в особливі дні сьогоднішнього нашого пасхального періоду згадати про молитву. Що таке молитва? Чи потрібно молитись? Як потрібно молитись? Господь є любов і Господні слова і будете для мене дочками і синами, написав апостол Павло до Коринфян в своєму посланні. Господь Содержитель, ми до нього маємо звертатися як до батька, адже Він нас любить. Він для нас дає все необхідне. Ми спілкуємося із своїми рідними, близькими. Із батьками. Ми звертаємося, іноді просимо, іноді дякуємо. Іноді прославляємо і підносимо своїх батьків. Адже ми любимо їх, так нам потрібно любити Бога. Потрібно так спілкуватись із Богом. Згадаймо, сам Господь Ісус Христос, Його молитву. Як він віддалявся від апостолів? Гра преображення, гора блаженств, гевсіманський сад, молитва до кровавого поту, пустиня. Господь молився, Бог благав Бога Отця за своє творіння, за людей грішних і які падають, яких Він. Своєю божественною силою піднімав, врачував, зціляв. Без молитви ми не можемо жити і існувати. Є різні молитви. Молитва часто буває у нас, коли ми звертаємося і просимо у Бога. Прохання, Боже допоможи, Боже подай, Боже укріпи, дай сили. Іншого є направлення молитва. Молитва, коли ми це отримуємо, все те, що ми просили, ми маємо дякувати Богові. Звісно, ми це робимо рідше, тому що отримали і забулись, не виконуємо своїх обіцянок. А Бог чекає, Бог чекає нашої любові і проявлення нашої доброї волі по відношенню до Божества. Інша є молитва. Молитва – під час якої ми прославляємо Бога, прославляємо Його велич і всемогутність. Дорогі браття і сестри, молитва об'єднує Небо і землю. Молитва надихає нас до вічності, молитва нас укріпляє в наших земних проблемах. Та людина, яка молиться, вона відчуває полегшення, покращення відчуває втіху від молитви. Під час молитви людина може отримати все. Під час молитви нам потрібно проявляти віру. Адже коли не буде віри, в Бога і молитва наша буде даремною. Віру потрібно укріпляти своєю любов'ю до Бога. Єдиними устами. Єдиним серцем молимо Бога. В нашому народі, дорогі браття і сестри, є така приказка. Без Бога ні від порога. Без Бога ми не можемо існувати. А молитва нас єднає із Богом. Якщо тяжко, потрібно звертатись до Бога. Якщо радісно, подякуємо Богові, своєму Творцеві. Великі угодники Божі, апостоли, мученики, страстотерпці, новомученики, особливо преподобні мужі, яка була їхня молитва щирою, доброю, правдивою, яка перемагала все. Лиш молитвою ми зможемо укріпити себе, дійти до Царства Божого. Лише з молитвою ми зможемо перемогти. Перемогти свою неміч, той розрив самих себе. Молитва об'єднує, гуртує. Молитва допомагає нам існувати. Дорогі браті і сестри, будемо навчатись молитись. Не просто молитись. Це надзвичайно тяжка праця. Це кропітка робота і нам потрібно пам'ятати, що велика нагорода буде для тих, хто буде молитись. Тож нехай наша молитва утвердить, укріпить нас, піднесе і дасть все необхідне в нашому земному житті. Христос Воскресе, воістину воскресе. Жизнь и история Церкви – это прежде всего история ее святых угодников, и мы продолжаем знакомиться с историей православия на Житомирщине через жизнь, изучение жизни ее святых подвижников. Сегодня мы расскажем о священномученике Аркадии Остальском. Это одна из самых светлых личностей в истории Житомирской епархии. И вся его жизнь – это жертва Богу и людям. И по изучению жизни священномученика Аркадия посвятил много лет клирик нашей епархии диакон Игорь Кучерук. Также ему помогали Евгений Романович Тимиряев и Игорь Валерьевич Александров. Их трудами был издан двухтомник который называется «Мы не должны бояться никаких страданий». В этом двухтомнике изложено подробное жизнеописание священномученика Аркадия, а также собраны все сохранившиеся и найденные в архивах у людей, в машинописи, вот, в рукописях различные документы или творения священномученика Аркадия. Священномученик Аркадий родился в селе Скаковка, тогда Житомирского уезда, ныне это Бердичевский район Житомирской области, 25 апреля 1889 года, в семье православного священника. Его дед также был православным священником, поэтому, естественно, что путь для священномученика Аркадия был предопределен. И сам священномученик Аркадий впоследствии вспоминал о, о детстве, Детство – колыбель души. Здесь закладывается в душе фундамент. Что здесь посеется, то будет на всю жизнь. Священномученик Аркадий учился в Волынской духовной семинарии в то время, когда даже в духовных школах проникал дух нигилизма, такой уже дух революции витал в обществе. И когда священномученик Аркадий выпускался в 1910 году из семинарии, то священномученик Фадей, архиепископ Волынский и Житомирский, обращался к выпускникам с речью. И вот он говорил, «Скажет кто-либо, я не сохранил веры, какую имел с детства, но заветы Христовы живы во мне, и я, будучи неверующим, быть может, лучший христианин, чем официальные последователи церкви». Это излюбленное самооправдание людей нашего времени. Не говорим уже о том, что дух гордого самооправдания, которым проникнуты заявления подобных людей, чужд смирению Христа, себя умалившего до зрака раба и смирившего себя даже до смерти крестной. И потому мы не можем отнестись с доверием к таким заявлениям. Но кроме того, не подменили ли подобные люди заветов Христа иными заветами, заимствованными учений века сего, особенно социалистическими, при видимом сходстве с христианским учением, имеющими нередко по существу совершенно противоположный последнему смыслу. И вот так в то время было очень популярно говорить о свободе, равенстве, братстве. И священномученик Фадей говорил в выпускном семинарии. «Христос возвещал свободу, состоящую в победе добра над злом, духа над плотью, а современные поборники освободительного движения подменяет это высокое понятие о широком, беспрепятственном удовлетворении всех естественных потребностей, какое свойственно животным. Священномученик Аркадий воспринял слова священномученика Фадея всем сердцем, и он был действительно искренним верующим христианином. И это подтвердило его жизнь в годы гонений, которые начались после революции. До революции священномученик Аркадий избрал для себя также путь не просто Приходского служения в каком-либо храме, сельском или городском, а он избрал для себя более трудную стезю православного миссионера. Еще, будучи мирянином, нерукоположенным священнослужителем, он был назначен миссионером и объезжал различные села, особенно такие села, в которых были баптисты или какие-либо другие сектанты, хлысты, и вел с ними полемику, собирал людей, объяснял им вот вступал в полемику с лидерами вот этих сект и как правило всегда побеждал их также он писал такие небольшие брошюрки листовочки противосектантские. после рукоположения в сан священника он был прикомандирован к храму в городе Старо-Константиново это в то время Волынская епархия ныне Хмельницкая область но также он не служил на одном приходе постоянно, а совершал вот такие миссионерские поездки в основном. Когда началась Первая мировая война, в 1914 году э, священномученик Аркадий отправляется в действующую армию и становится полковым священником. В 1914 году он был откомандирован архиепископом Волынским и Житомирским Евлогием э, с миссионерской целью в Галичину, где э, также проводил Беседы с униатами, многих униатов он э, вразумлял что для обращения в православие. Ему приходилось э, обращать в православие и евреев, и иудеев. В 1917 году он опять оказывается в городе Житомире и вместе с прочими военными священниками служил в Серафимовской церкви. Это ныне на территории военного госпиталя. Затем он э, в 1918 году и это очень такой знаменательный этап в жизни священномученика Аркадия, организовывает Свято-Николаевское благотворительное братство. Вот история этого братства – это очень светлая страница в истории Житомирской епархии. Когда начались страшные вот эти революционные события, в Житомире постоянно менялась власть, были расстрелы, многие люди потеряли средства к существованию. И вот в это трудное время священномученик Аркадий объединяет вокруг себя православных ревнителей, вот, добрых таких благочестивых людей, просто даже порядочных людей, даже немцы в этом братстве были, лютеране, которые помогают вот, обездоленным людям. Сохранился и найден в архиве устав Свято-Николаевского братства в городе Житомире, где говорится, что это братство учреждено в память святого Николая, является религиозной организацией, состоящей из лиц православного исповедания, ставящих себе целью осуществления в своей личной жизни Евангельских заветов Иисуса Христа в духе и на основах православной церкви. И в, в этом братстве были организованы некоторые такие группы. Вот, например, «Изучающие святое Евангелие», другая группа, «Группа церковного пения», группа церковного порядка, милосердие и сострадание для ухода за больными, для погребения неимущих, группа проповедников Слова Божия, группа церковного благолепия. И члены братства, они действительно реально помогали обездоленным людям. Они ездили по селам, собирали в селах продукты, потому что деньги в то время обесценились и имели большее значение вот на натуральные продукты. И эти продукты разделяли, уделяли тем людям, которые потеряли средства к существованию. Помогали, конечно же, многие вот бывшие богатые люди, например, Наталья Ивановна Аржевская, вдова генерала, известнейшая благотворительница на Житомирщине. Наталья Ивановна Шаховская, княжна. То есть они также все свои средства, которые имели вот, еще до революции, они старались посвятить на служение бедным. Также сохранилось воззвание в день открытия братства, которое было опубликовано в газете «Волынь». Вот оно очень трогательное, поэтому стоит его зачитать. «Добрые люди, тесным кольцом стиснули нас беды, Драговизна жизни, безработица, болезни и прочие страшные гости выбросили на улицу сотни несчастных. Каждый день несет новые жертвы, то слышим мы о самоубийстве оставшегося без средств бывшего защитника несчастной Родины, то несутся печальные вести о заболеваниях и смертях от голода, а то и сами мы, стоя в очередях, видим, как падают на мостовую истощенные несчастные матери, единственные подчас кормилицы своих семейств. Кто не умер для любви, идите. Идите ради Христа, ради страдающего ближнего, на открытие свято-николаевского благотворительного братства и записывайтесь в члены его». И священномученик Аркадий имел настолько большой авторитет, вот, что многие прислушались к его вызванию и действительно приносили свои средства. И надо сказать, что не было никакого злоупотребления вот, средствами, которые люди жертвовали. Впоследствии уже, когда священномученик Аркадий был в заключении на Соловках, он был даже назначен казначеем, который выдавал жалования сотрудникам лагеря. То есть настолько к нему было большое доверие, вот, и настолько не было сомнений в его честности. И, конечно же, вот Свято-Николаевское братство, которое было в Житомире, очень многим людям помогло, и очень многих людей, людей спасло от голодной смерти или от самоубийства. Священномученик Аркадий был рукоположен в епископа Лубинского, Монашество, он, надо сказать, принял в России, вот, где доподлинно неизвестно, предположительно, возможно, даже в Оптиной пустыне. Вот, некоторые годы он провел на Полтавщине, где также противодействовал очень сильному раскольническому движению, которое там существовало. Претерпел он, конечно же, заключение. Еще в Житомире он был заключен в ДОПР, так называемый дом принудительных работ в котором он пробыл с 1922 по 1924 год. Впоследствии он претерпевал не раз арест и заключение, был на Соловках, как мы уже упоминали. Сохранились воспоминания архиепископа чилийского, аргентинского Леонтия Филипповича, который во время Великой Отечественной войны управлял Житомирской епархией. А до войны еще, в 30-е годы, он также встречался с владыкой Аркадием. И вот одна из встреч произошла на подворье... Александра Невской лавры выше в Санкт-Петербурге и Ленинграде Владик Аркадий очень хотел послужить вот, а служить ему не разрешали и вот он таким чудом председателя общины разрешил совершить ему богослужение в пасхальную ночь и Владыка Леонтьев вспоминает как по лицу Владыки Аркадия текли слезы ручьем и с каким воодушевлением он служил вот, с какой радостью Затем на следующий день митрополит ленинградский Серафим Чичагов, также будущий священномученик, пригласил владыку Аркадия на соборное служение в Александр Невскую лаву. И более того, владыке Аркадию в присутствии от многих архиереев вот, дали произносить слово в первый день Пасхи. И когда владыка Аркадий начал говорить, то владыка Серафим, который присел в кресло, привстал и, сказано, оперся на свой посох, и слушал речь Владыки Аркадия с полуоткрытым ртом. Вот. И Владыка Леонтий говорит, речь Владыки Аркадия захватывала все существо и больно разрывала все тени, тоскованные грехом души и уносила их под ножи победителя жизни и смерти. Все переживаемое им и пережитое не могло не отразиться на его слове, и он, можно сказать, в тот день получил пальму первенства как проповедник. Трудно было нам из-за множества людей после вечерней выбраться из ограды Лавры. Многие хотели подойти под благословение. Многие интересовались, откуда в наши дни появился дивный святитель. Вот и священномученик Аркадий даже вот в заключении среди многих священнослужителей, епископов, священников пользовался огромным авторитетом. Вот потому что он никогда в своей жизни не запятнал себя ни уклонением в обновленчество, ни уклонением в украинский вот этот самосвятский раскол. И его жизнь была действительно всегда жертвенной. В 1937 году Владик Аркадий был расстрелян на Бутовском полигоне города Москвы. В храме на Бутовском полигоне, который сейчас возведен, память священномученика Аркадия свято чтится, и также его память свято чтится в Житомирской епархии. У нас была добрая традиция на протяжении последних лет устраивать в конце года вечер, посвященный священномученикам Аркадию Остальскому и Фадею Успенскому, архиереям, которые очень много трудов приложили на Житомирской кафедре. Вот. И, конечно же, мы чтим священномученика Аркадия, молимся ему, и он является небесным покровителем и заступником нашей Житомирской епархии. На этом мы завершаем сегодняшнюю передачу. И в следующей передаче расскажем еще об одном святом нашей епархии священномученике Александре Хотовицком.